Середина сентября. Я в выходной день решил сегодня выехать прокатиться. У нас погода, наверное, можно сказать, с середины августа, как начались дожди, холода, и я практически и не выезжал. Очень-очень мало ездил, поэтому сейчас вот неделька уже такая хорошая стала, теплая. Ну, теплая это относительно, сухая. Вот сегодня только похолоднее уже. И я эти дни все, пока было тепло, по дому работал. Да так, дел много было. Но вот поездка у меня будет сегодня не стандартная для моего стиля поездки, для моих видов последнего времени покатушек. Я решил поехать маленечко подушатать Альфу. Как я любитель спокойной поездки, но сегодня решил дать жару, можно сказать так. Поеду на кроссовую трассу. Еще в начале лета я хотел туда съездить. У нас здесь в деревне есть трасса кроссовая, поэтому решил я на нее съездить. И вот в начале лета я еще планировал. Прикольно было, травы не было. Такая вообще обстановка. Все там катались, как раз укатали ее классно. Ну, в общем, была красота. Летом я туда подъехал, там все заросло. Прям заросли конкретные. Ну, ездят, конечно, люди, но не настолько особо ее прокатали. А вот сейчас под осень трава маленько поулеглась. Ну и как бы кататься, смотрю, стали почаще ребята там. У нас, смотрите, трактор вот стоит, газ проводит в деревне. У нас полная газификация идет в данный момент. Вот поэтому, так, сократим путь. Поедем окольными путями. У нас даже вот окольными путями и то асфальт. Хотя это не асфальт, это асфальтная крошка. Ее засыпали. И со временем она вот укаталась. Ну и тут, конечно, выбоины, ямы набилось. Но все же лучше, чем когда была здесь просто насыпная или земляная. А так в целом у нас везде асфальт по деревне. Это для тех людей, кто любит хаять дороги России. А я вот, конечно, тоже могу похаять, но нужно видеть все-таки и хорошие черты. Не везде у нас все плохо. И очень много чего есть хорошего. Поэтому, ребята, откройте глаза. Вот. Овощи у нас тут закупают. У нас овощеводческое предприятие. Вот автомобили куча приехали в магазинчик. Там маленький такой магазинчик, но вот по выходным хорошенько тут все закупаются. Трасса какая. Сегодня загруженная, что ли. Сразу так не выехать. Так получилось, что снимаю одним кадром. Вот уже до трассы доехали. Поедем. А тут недалеко кроссовая трасса. Сейчас туда подъедем. Да, поедем. Прокатимся. В принципе, уже, можно сказать, подъехали к этой трассе. Тут трасса-то, ее, если честно, кроссовой трассой не назвать. А вот так вот. Мини такая покатушечка на мопеде, да, прикольная. Так. О, где-то здесь заезд есть. А вот он есть заезд такой простенький. А вот там вот есть заезд, получается, с горки прям. Крутой. Так, это что здесь за кресло? Это здесь командующий какой-то сидит. Это здесь смотрящий сидит. Ух ты, горочка. Это здесь на что? На квадроциклах гоняли. Кто-то даже как-то, помню, на машине здесь съезжал. Ну что, Альфа, сегодня тебе предстоит необычные трудности. Так, и куда? Тут шашлыки, машлыки.
Там что такое? Так. Оба, это что за озеро? Это яму копали. Хотели озеро делать. Ну да ладно. Уху-ху. Нифига я уже начал приключения. Скатился в грязь, в грязюку. Ой, блин. Ох, руль загнул. Не загнул, провернул, точнее. Загнуть мне бы не хотелось. Так. Ну, поехали. Так. Ну, поехали. Куда эта трасса ведет? Что-то офигеть, как она уже укатана. Просто непонятно. Качкарями. Ну ладно. О, тут вроде тропинка такая. Тут у друга, у Пашки, у него на канале есть ролик. Тут парень вообще на спортбайке ездил. Так, вот она. Даже из его нового видео помню. Вот этот бродик. Такое я не люблю на мопеде. Ну да ладно. Блин, я ботинки намочил. Вот это незадача. Так, и чё? Хочу сказать про свои мотоботинки. Какие у них минусы? Для эндуро гонок они точно не годятся. Скользкие. По подножкам скользят. Ну и что? Вот это что ли горка, в которую заехать не могли? Да ё-моё! Моя Альфа даже не чувствует ее. Ля-ля-ля. Что-то я ожидал здесь посерьезнее. Ну да ладно. Вот это что ли? Ух ты! Неожиданно. Вай. Нормально. Вау, тут поворотики. Прикольно. Самое такое неудобное в горку подниматься, когда ты на поворот идешь. Нужно газу давать. И при этом тебя в сторону утаскивает. Конечно, да, на мопеде я так еду спокойненько, все тихо, медленно. Поэтому я ее преодолеваю, можно сказать, вообще без каких особых трудностей. А вот если мне, конечно, погнаться сейчас с ребятами, с кроссовыми, да хотя бы с Пашкой на питбайке, то уже будет очень тяжело. Из-за того, что у них скорость будет тут прилично больше, я думаю, как минимум в 2 раза. И поэтому мне нужно будет прям вжаривать, догонять их. И вот тогда уже начнутся такие приключения и трудности. Да, так вот спокойно прокачусь в лайтовой версии. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля. Осень. Сибирская осень. Скоро у нас снег, мороза, холода. И, короче, все, мотосезон закончился. И так, может быть, я, может быть, вообще последний раз катаюсь. Потому что
Я планировал в сентябре много покататься, но, блин, уже полмесяца прошло, и я первый раз выехал в сентябре. А все из-за того, что... Все, что ли? А куда дальше? Я выехал в поле. Ведь можно же куда-то дальше. Так вот, про сентябрь. Полмесяца прошло, я первый раз выехал. Поэтому никакой гарантии нет, что я вообще не завершу сезон сегодня. А че, 5 километров сегодня проехал? Но это несерьезно. Так, куда поехать? Даже не знаю. Туда. Где трасса-то дальше-то? Че, как обратно возвращаться? Обратно тут, что ли? Мне неинтересно. Блин, я следов-то не вижу. Так-то по следам, ну, в целом, как выезжают и в эту сторону, значит, движемся туда, вдоль поля. Посмотрим, что здесь есть такого. Да. Так, а вот, получается, вот это, что ли, съезд? Ну да, я думаю, есть какие-то накатанные. Ну, неинтересно, конечно, что трассы ее как бы назвать сложно. Но это нужно прям постоянно на ней кататься, чтобы тут народ был, укатывалось. Поэтому я хотел весной сюда. Весной как бы травы нету этой. Так, едем. О, блин, мчимся через кустики. Шлем закроем, по лицу хлестанет мне. Визор, точнее, не шлем. Блин, визор запотел. Нифига не вижу. Альфа, ты мопедик. Так. Ё-моё, кочки всякие. Куда меня занесло? Катался себе по трассе. Нравилось. Да и тут так же тоже интересно. Так вот, тем более в спокойном режиме. В спокойных настройках. Как-то хочется мне, конечно, какой-нибудь питбайк. Или даже вообще кроссовый мотик погонять. Прикольно. Это есть такой стиль. Ну, блин, для каждого стиля поездки нужен свой мотоцикл. Поэтому мопед, конечно, тут не годится. Ну, в целом можно прокатиться. Ух ты, речушка какая-то. Что мне опять скажете переезжать? Не люблю я на мопедах переезжать речушки. Ё-моё. И как? И как вы мне скажете? Пойдемте посмотрим, что тут. Ну, ё-моё, уже мопед заморал. Так, и что? Тут какая-то каша. Да тут мелочи, тут речушка-то не земляная, а гравийка, поэтому спокойно тут переезжаю. Ух ты, как фара у меня светит. Даже и не видно. Я езжу-то и не знаю, как она светит. Так только с первого лица, стороны водителя. Обычно никогда не выхожу, да не смотрю. Ну и что? Едем, что ли? У меня плохо здесь ощущается сразу 17-я звезда. У меня же звезда стоит самая большая, 17-я. Может быть, 18-я там еще влазит, ну не знаю, не суть. Передняя 17-я, задняя 40-я, поэтому тяга у меня прям значительно снижена. И вот получается, что мопед нифига не едет. Ой-ой-ой. Так, что произошло? На подножке я сел. Можно встать и уйти.
Ох. Да зацепился вот на подножке. И мопед стоит. Надо его теперь поднять и вытащить. Ай-яй. Грязи, конечно, он потяжелее, блин. Че я тебя роняю-то? Ладно. Вот мне чем нравится мопед. Можно сказать, поднял его. А, мотоботы заморал. Хе-хе. А что я хотел? А что не едешь? Буксуешь? Ну ё-моё. В маленькой ужасе и застрял. Но не серьезно. Ай-яй. Такая резина-то у меня уже лысая. Передняя вообще лысая. Она уже под замену. Задняя уже, наверное, процентов на 70 изношена. Поэтому не годится она для грязи. Ладно, едем. Ну и что дальше-то куда? Сюда, что ли? А тут куда? Или туда? Так, ну здесь в принципе нормально. Здесь колесики можно помыть. Так, ну и что? Поехали дальше. Блин, вот за переднее колесо я свое переживаю. Оно у меня прям уже на траве таскает. На следующий год уже буду менять. Ну и куда я выехал? Уже все, что ли, на полевую дорогу? Не знаю, куда я поехал. Поехали, прокатимся. Похоже, все. Похоже, все. Трасса кроссовая закончилась. Поехали просто по полям. Я понял, куда я выехал. Все. Ну что здесь? Поехали. На озеро съездим. Здесь недалеко озерца начинаются, запруды. У нас в нашей местности полностью отсутствуют озера. Ну, именно в Кемеровской области. Но зато много всяких запруд. Это еще с давних времен их речки перегораживали, делали запруды для насосных станций, да так, для всяких поилин, для сельхоз. И вот здесь вот тоже животноводство, и рядом как раз эти озерца. Так, маленько не туда я поехал, надо было по другой дороге, ну ладно, она все равно туда же ведет. Вот по такой дороге мне, кстати, больше нравится ездить, на мопеде. Как-то увереннее себя чувствуешь. А по той трассе надо на кроссовом ездить. На питбайке на каком-нибудь прям, на красаче вжигать. Это прикольно. А мопед мне жалко. Либо взять какой-нибудь, взять раму от мопеда с рулем, с вилкой, 2 колеса, мотор, чисто такой агрегат и сидушку. Все. Ну, бак еще, ладно, для топлива. Все такое вот. Самое необходимое, чтобы ездить. И можно кроссовую резину поставить и гонять. Моторчик, правда, не 110-ку, а какую-нибудь 140-ку поставить. И можно на Альфе тоже вжигать. Всякие проставочки понаставить. Такую колхозную версию сделать. Красоча. Это я так мысли вслух планировал давненько так сделать из планеты Иж. Иж планета 5. Думаю, куплю раму, вилку, колеса, мотор и чисто резину такую кроссовую. Прям гонять. Амортизаторы там увеличенные, чтобы приподнять.
Но сейчас, поездив на четырехтактной технике, мне она больше зашла. Так, а что у нас, какое озеро-то? Вот здесь у нас озерцо начинается первое. Их тут 3 озера. Маленькие озерца такие, запруды. Нравятся мне такие вот лесные дорожки, когда они не полностью укатаны, а вот такие хорошие. И через лесок ездить. Красота. Вот тоже у нас в Сибири интересные моменты. Те, кто живет на югах. Ой, ё-моё, вот это я озером и говорил. Что-то тут даже останавливаться не буду. Это болото превратилось. Поедем на второе. Ну так вот. Нравится тем, что в Сибири многим тем, что у нас зимой снег, притом очень красиво бывает, прям вообще необычные такие пейзажи. Весной все тает, такие ручьи, слякоть, тоже необычно. Летом в целом довольно теплое у нас лето в Сибири. Ну, это все знают, кто в Сибири живет, да, и в ближайших регионах. Осень такая, вот как сейчас, сероватая такая, серая, с золотистыми этими. Ну, когда солнце светит, вообще прикольные такие пейзажи становятся, красота. Ну и опять зима. Но это я рассказываю только для тех, кто живет на югах. А в основном-то зрители у меня с таких же местностей, поэтому не удивлю никого. Не пишите мне комментарии, что «О, да что ты нам говоришь, мы так же живем, мы все так же живем». Да так же, да не так же, а может так же. Да ладно. Так, что-то мне в глазах, что ли, промелькнуло, или кто-то пробежал. Какой-то листочек упал, мне показалось, что то ли мышка какая-то, или суслик. Сусликов здесь нет, конечно, но... Так. Здесь 2 путя. Один объездной, один через горку. Поехали в горку. Сегодня уж нагружаем Альфу, так нагружаем. Фух. Да, для Альфы это тоже маленькие горочки. Ух. Ну и что? Куда мы едем? А, так вот эта дорога в горку шла. Чем мне нравится на мопеде, где едешь, там и поверну. Та дорога шла на к озеру, а это мимо озера. Поэтому пробираемся через травищу. Травищу. О, боярка дерево. Что-то боярки не видать. Люблю боярку, но ее нету. А вот и озерцо. Ну, озерцом не назовешь. Так. Запруда маленькая. Болотинка. Раньше я здесь рыбачил. Мы с другом тут ходили рыбачить. Ну и что мы скажем? Ну и что? Сильно я заморал мопед? Ну, маленько. Фига. Мои коленные чашечки хрустят. Нормально. Моторчик работает. Пойдемте до воды дойдем. Посмотрим, что здесь. Так. Я свои глаза забыл. Оба. Вот так вот. Вот в чем моя старость проявляется. Зрение падает сильно. Еще 2 года назад нормально было. Сейчас уже все. Хоба. Болото. Блин, дерево. Мне вот кажется, раньше оно целое было, когда я тут рыбачил. И вообще, кстати, вот я, получается, лет 10 назад здесь рыбачил. Вот так берег не был заросший, была просто вода. Сейчас все заилилось. И вообще, прям почему-то мне вот так кажется или нет. Раньше, блин, или восприятие другое было. Приезжал сюда, и здесь была трава. Притом хорошая трава такая, ну я в ней не разбираюсь, ну нормальная. А сейчас вот этот, короче, сорняк стал расти. И все зарастает вот высотой, блин. Возможно, точно. Это не сорняк, это
Раньше здесь коров пасли, и они все вытаптывали. А сейчас их сюда не водят, а туда ближе. Да и вообще сейчас все поменялось, их стараются не выпускать, потому что наедятся всякой фигни, гибнут, дохнут. Ну и что, получается теперь к воде-то не подойти. Ну да ладно, не пойду я уже дальше. Пойду я обратно к своей Альфе. Тишина, природа. Вообще благодать. Он для жителей городской среды старается так вот вырваться. А мне в целом, если честно, это бывает, я преувеличиваю, там, о, красота. Да, красиво, я не спорю, но в целом для меня это нормально. Я это вижу постоянно, каждый день. У меня и дома тихо, у меня во дворе тихо, всегда тихо, и поэтому... Вот я в город приезжаю, мне шум, вот это да. А для жителя деревни это уже не удивишь природой. Мотовент Альфа. Такой спойлер на следующий год. Если все удастся, все получится, все сложится и нормально будет, планирую поехать в путешествие на мопеде. Ну, для мопеда это будет серьезное путешествие. Для мотоцикла, конечно, нет. Ну, нормальное для мотоцикла. А для мопеда будет такое прям очень интересное. Но куда не скажу. Это будет секрет прям до самой поездки. Ну, либо до, там, может, заблаговременно. Посмотрю, как будет. Созвонился я с Пашкой. Он мне сказал, что он едет тоже кататься на кроссовую трассу. А я тут отъехал 20 метров. Мухоморы нашел. Растут грибочки. Мухоморчики. Ну да ладно, пусть растут. Что я сюда приехал? Ветки он уже таскает. Решил я тут костерчик пожечь. Сейчас вот такой вот насобираю. Ну, костерчик такой миниатюрной версии, думаю. Не буду я его разжигать здесь. Сейчас веток натаскаю маленько. Посижу, пожгу. Пока Пашка едет, не знаю, когда он приедет. Потом мне надо будет вернуться туда, на трассу. Ветки березовые. Так. Гуляю, в общем, по лесу, собираю ветки. Веток прилично валяется. Так. Ветки у меня, смотрите, в рюкзаке спички есть. Это я вот так вот на всякий случай вожу. Пакетики. Так, спички обычные и спички необычные. Это спички с Арабских Эмиратов. Это мне Пашка привозил в подарок. Ни разу им еще не пользовался. А что, давайте попробуем. Что они будут валяться. Так, ну, тут как бы костром не назвать. Так вот разожгу маленько. Да пожгу. Спички горят. Горят дубайские спички. Ну что? Главное, тут веточки березовые. Нифига не разжигаются. Так, надо помельче. Такие вот палочки. Так, горит, что ли? На грибах развел. Потухнет, наверное, сейчас.
не горит. Помельче веточки измельчить. Нет, нет, разгорается, разгорается. Добавить их. Добавить. Березовыми ветками хорошо разжигать. А если кору еще, если вообще благодать. Ну и все, такой уже костерчик не потухнет. Поэтому ждем костер, ждем Пашку. Серега они там будут кататься. Я тут, конечно, распалил такой вот маленький мини-костерчик. А веток натаскал, как будто здесь кострище буду жечь. Блин, я прям на грибах сижу. Фига себе. Что за грибы такие? Вот грибочки еще. Нифига себе. Вот как-то ездили за грибами и грибов не нашли. А тут так везде они. Так. Не буду я разжигать большой костерчик. Так вот пожгу, посижу. В целом на природе. Костерчик, костерчик. Хорошее место. Тихое такое, спокойное. Поэтому классно. Сидим. Альфа еще ждет ее сегодня приключения. Надеюсь, я ее не сломаю. Неохота мне ломать ее. Ну, в крайнем случае сломаю, буду ремонтировать. Что сделаешь? Костерчик, костерчик. Сейчас представляю, сколько будет гневных комментариев. Почему ты жгешь? Не облагородил место для костра и все дела. Не переживайте, все нормально. Пока огонь под контролем. Почти. Так, баловство, а не костер. Мотоботы. Orange Juice. Посушить их, а то мокрые. Намочил я их. Начинается все с малого костра, а потом он все больше и больше, накидываешь его, и потом полыхает. Это у меня уже пройдено. Я раньше любил жечь костер, поэтому опыт с ними имею хороший. Начинается все с маленького, потом огромный такой полыхает. Таскаешь ветки, жгешь. Поэтому вот у меня уже начинает расти сегодня. Кстати, ребята, напишите, на следующий год сделать вам подобного стиля ролики. Вот так вот выехать на природу, да просто пожечь костер и вот так вот поговорить. Можно сказать ни о чем. Может быть, тогда я подготовлю какие-нибудь истории, там, может быть, жизненные, либо, я не знаю, там, ну, не свои хотя бы, или кто-то там, может, с Ромкой поедем, вот так вот посидим, что-нибудь расскажем. Напишите, будет вам эта тема интересна или нет. А сейчас я, конечно, даже не знаю, что вам сказать. Поэтому у меня всегда вот такие вот скучные ролики. Обычно видеоролики снимают, готовят сценарий, речь, ракурсы. Это сейчас я камеру бросил.
И вам тоже что-то рассказываю, какую-то фигню. Вот он, костерчик тлеет. А мы ждем Пашку. Пашка приедет, напишет, поедем. Тут недалеко трасс. Я думаю, они там будут. Маленечко прокатимся еще. В этот момент, сидя у костра, охота взять хлебушек, картошечки, еще что-нибудь. Пожарить, поджарить, покушать. На природе же так прям аппетит разыгрывается. И вот сейчас даже этот дымок костра, фу, блин, для меня. Прям для меня. Вот этот дымок костра березового. И вот запах такой печеной картошки. Поэтому вот такие дела. Такая спокойная сегодня обстановка. И представляю, сейчас ребята приедут на кроссовых мотиках. И жар начнется. Я вот уже думаю, может это следующее видео сделать. Это такое лайтовое, спокойное. А там будет, пацаны-то, они любят погонять. Да я тоже люблю погонять, просто говорю. Не на этой технике. Альфу мне жалко. Альфа меня катает, возит. Далеко возит. Хоть куда возит. Я же понимаю, что любой мотор можно ушатать. Любую технику можно сломать. Поэтому... А я хочу из нее выжить максимум из Альфы. Мне интересно, сколько ее мотор отходит. Хотя есть желание купить другой мотик. Есть экземпляры, которые мне очень нравятся. Даже больше, чем вот эта Альфа. Ну, тоже с таким же мотором, но другого образца. И вот думаешь, блин, либо эту Альфу выкатывать, или новую брать и новую уже выкатывать. Но опять же, как она себя покажет, неизвестно. Потому что фирма Motoland себя показала неплохо. Они довольно-таки неплохой металл делают для мопедов. Что происходит? Позвонил Пашка, говорит, все, подъезжай, мы, говорит, готовы. Ну, в общем, в итоге у меня только костер разгорелся. Такая красота. Костерчик горит. Мопед стоит. Я сижу. Ну ладно, что, тушу костер, да поехали к ним на кроссовую трассу. Уже встретимся там. Костер я потушил. В общем, едем обратно на кроссовую трассу. Туда, в самое начало, откуда мы начинали. Я думаю, как раз Пашка туда подъедет. Ну вот, я вернулся на кроссовую трассу. Так, тут еще вот здесь классный подъем, но туда Альфа не заедет, это прям 100%. Там даже на кроссовом-то страшновато. Ну и что? Где ребята? А ребят нету. О, ребята вон они едут. Даже я вперед них оказался. Подъезжают. Вот, Серега и Пашка. Здорово. Пахан забуксовал. Ты забуксовал? О, не проедет, все. Да, желтые перчатки. Не под цвет мотика. Подогнал Серега бесплатно. А, поехали. О, блин, я скорость включаю, а мопед-то не заведенный. А чё мне он заглох? Оп, стоп, кача запустил.
Что там за озеро? Да хер знает, что такое. Да это пацаны тут копали. Фу, наконец-то я, блядь, доехал нахуй. Прикольно я покатался. Что? Потерял? Но? Потерял? Да. А где потерял? А я откуда знаю где? Ну сейчас найдем, ты здесь. Ты здесь был же, да? Поехал я обратно по обратному пути. Где я мог крышку потерять? Фиг знает. Обидно, конечно. Она у меня уже раз откручивалась. И это... Я ее прям значительно так исцарапал. И вот сейчас получается все то же самое. Где-то я ее потерял. Увидел я свою крышку. Вот она лежит. Так, упала на траву. Это радует. Крепление целый. Это радует. Представляете? Болт рядом радует. Резинка рядом. Блин, ну красота. Ё-моё. Так, и что? А, вот оно, это крепление. Все на месте. Я думал, может, крепление твоя милость. Вот видите, как я ее в прошлый раз исцарапал. Этот раз она не повредилась. Блин, обидненько. Второй раз она у меня так теряется. Че я не заглушил-то? Блин, резинка выпала. Резинки какие-то очень низкокачественные. Так, ну и в целом... Что? А знаете почему? Я, возможно, последний раз ее вот так вот наживил и не затянул. Так, благо у меня ключи есть. Ё-моё, а знаете для чего вот это пупырка? Чтобы сильно не прыгало здесь и не разбилось. Так-то у меня отверточки есть с собой. Сейчас. А то кофр, смотрите. Все прыгает. И вот все уже ломает его. Так видно, не видно. Вот так вот. Вот это, все вот эти удары. Поэтому так вот у меня есть отверточка. Подкрутим. Так, ну вот в целом, когда нормально затягиваешь, у нее ничего не откручивается. Сразу вторую сторону проверить. Вторая затянута. Ну, в целом, что? Еду обратно к пацанам. Они там меня ждут. Ну, за ними я не знаю. У них, блин, другая техника. Так, микрофон. Так, звук возвращаем. Надеюсь, звук вернулся. Пашка меня встречает. Поехали на заправку съездим. Поехали. Заправку. Че, за Пашкой едем? Или кто первый? Кто самый быстрый? А я там ехал. Тут я еще не ездил по этим пробкам. Давай я за Пашкой. Че, начнем экстрим? Ух ты ж, блин. Фига и мне вниз бы не упасть. Что-то я вильнул так неприятно. Можно было вниз упасть. Ай, колючки. Колючки, это неинтересно. Так, а вот мне ту лужу теперь переезжать надо не по правой стороне. А то я там опять этими подножками сяду. Так, я тут-то нормально перееду. В принципе. Ну, вот она горка. О, Серега куда поехал? А, он где? Там еще горка? Там покруче. Покруче? Там тоже можно попробовать? Там.
Поехали? А? Ну, там, значит, покруче горка еще есть. Надо все попробовать. Или он про это, что ли, покруче? Это я знаю. Это нормально. Вау. Ну, конечно, Сереге с нами скучно. У него совсем другой аппарат. Прогаси. Или как у него? Прогаси на Прогаси. Я уже, блин, в этих названиях Прогаси, Шармакс, всякие мотоленды и всякая всячина. Для меня они, честно, все одинаковые. Ну, там в целом, да, мотор маленько отличаются. Там плюс-минус. И я всегда смотрю с точки зрения механики. Конечно, там тонкостей много, мелких. Но мне кажется, они все воруют у японцев. Сейчас вот будет вот этот мой нелюбимый брод, которым я Альфу посадил на брюхо. Там-то я опять, наверное, забуксую. Ой, Пашка, ты чё, Пашка, Пашка, не падай. Я на Альфе не падаю. Не падай, говорю, Пашка. Я вниз-то не... А, тут, я думал, обрывчик. Нормально. Так и в глаз может залететь. Вот мне в ухо залетал нахуй. Жила там, блядь, полдня. А вот, значит, как катаются они обратно по этой же трассе теперь. Ух ты! А обратно как? Обратно легче. С горки. Туда бы вниз не съехать. То вниз там речка. Там разбиться можно. Она хоть кажется нифига, ну блин. Ничего хорошего падать туда нету. Так. Ну и что? Что там Пашка решил поснимать? Какие горки еще предстоят? Че? Опять этот бродик. О, рев мотора. Тра-ля-ля-ля. Тра-ля-ля-ля. Они думают, что я вообще не смогу проехать. А я смог. Тара-ра-ра-ра. Ох, какая горка. Заехал я, тяжеловато, конечно, на пределе возможности Альфы, но ничего, едет, помаленьку едет, двигается. Так, предлагают мне на питбайке проехаться. На нем-то, я думаю, интереснее. Где у тебя заводилка? Как? Так, что ли? О. А как у тебя коробка? У тебя вверх все? А что так неудобно?
какая другая. Да в целом классно. Даже еще легче. Он такой маленький. Да еще легче, чем на Альфе. Он сказал, да? Здесь? Не, на второй на скорость прям. На нем прокатиться? Фиг знает. Так, потихоньку, если. А? Да как неинтересно, ты че? Ну да, потихоньку. Вот именно, что да, потихоньку неинтересно, на нем надо. Ключом глушить. А? Ну, короче, нормальная коробка. На нем, да, интересно. Ух, он вообще не чувствует, просто это. Да, как разница. А тут что первая, что вторая. Ух, выбрасывает. Не, скорость я боюсь дать пока месть. На нем надо вон там прям. Хотя то же самое. А? Да ладно. Ну, привыкать надо. Тяжелый сразу кажется. Пашка, хочешь что-то заснять хочешь? Ты прям сидя заезжал или вставать лучше? Надо еще спуститься попробовать. Нет, спускаться надо. А, нифига.